Привет, YouTube! С вами Храп, вы на канале Видеоигр. И сегодня мы будем играть в Безумного Макса. Поехали. Сразу переходим в эпические баталии. Детка. Ну что, детки, катаемся? Давай, на! Я очень сильно хочу понять и вспомнить, что я могу сделать с топливным баком. Давай, давай, кто круче? На! Бейба. Давай, малыш. О! А ты у нас силен. Получи. Ах вы ж чертовы ублюдки. Оп. Пошли в утиль, малыш. Что у тебя там есть? Металлолом. Я возьму твою секиру, ты ведь не против? Она мне еще понадобится. Мэд Макс начинает крушить. Собачья еда. Да. Я Мэд Макс, я не хочу планов, я хочу убивать. Поехали, жахнем какой-нибудь конвойчик. Вражеский снайпер. Снят. Может цеплять гарпун. Оу. Дружище. Любишь летать? О, да. Вот и долгожданный конвой. Боже, их тут много. Уйди отсюда. Давай, давай, давай. Это мое добро. Черт бы вас побрал. Взлетай на воздух. О, да. Уйди с моей дороги. Мразь. Уйди в поворот. Где там этот чертов? Сказал, отстань от меня. Основную машину. Воу. Моя бедная машинка. Точно, можно попробовать достать водителя с основной машины. Воу. Ломовоз. Полетел, малыш. Давай. Вот. Мы уже почти подобрались. Дверь наружу. Оп. Да мы горим. Сволочи. Они еще поквитаются с силой Безумного Макса. Что ж, ребята, разберемся по-мужски, а? Мэд Макс, детка. О, а ты желтый. Воу. Бум-бум, Мэд Макс дает уроки кунг-фу. Бум-бум. Хватит бить меня в спину, сволочь. Это ярость, детка. Бум. Полежи, подумай о своем поведении. Снайпер. Привет, дружище. Бум, гарпун.
Оп, до свидания. Машинка. Стой, тебе говорят. Ребята, страйк. Сейчас я с вами поговорю. Оп, оп, опа. Поспи. Оп, оп, оп. Оба. Оу. Бум. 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 Сильные удары. Оба. А ты пойдешь в утиль. Очень быстро, парень. Да что ж ты будешь делать? Я нажимаю Y. На. Опа, давайте. Спать. Спать. Следующий. Спать. Воу. Пока прогиб. Меня бить. Пойди-ка в утиль, парниша. Только что съел трупных червей. Что не может не радовать. Воу. Поспеть, дружок, нечего на мою машину лазить. А твоей тачке пришел конец. Упал. Не упал. Мэд Макс. Прогиб, и ты погиб. Плюха и смерть. Ярость. О, это ты зря сделал. О, да, детка, полетай. Что это было, ты спрашиваешь? 10 лет смешанных единоборств. Да, детка. Кабу. Ты чё там уселся? Не убивать тебя? Упс. Кажется, ты развалился на маленькие части. Где у вас тут есть еще? Боже, как много цистерн. Думаю, на сегодня хватит. Если вам понравилось, ставьте большие пальцы вверх и подписывайтесь на мой канал. И приятных вам просмотров. Mad Max, what you gonna do? What you gonna do if he come for you? Mad Max, what you gonna do? What you gonna do if he come for you?